Пані Олена, як вплине? Оце знаєте так. Там хай карти скажуть. Просто у нас колись випадало, що у Китаї буде одворот від Росії, пам'ятаєте? Що мало все має бути статися, наче вони дуже сильно з ними, а потім раз і не відвернеться від Китаю від Росії? Чи буде які, які будуть стосунки у Китаю з Росією на найближчий час? Уже он использует... Ну, видите, сделать все, обратите внимание, карта России, карта Трампа сделать все, чтобы Россия не попала под влияние США, mm -hmm. оставить под своим влиянием. И здесь четко идет речь о том, чтобы был свой президент, mm -hmm. да. Ну, а не так, как хочет Трамп или там. Ну, yeah. Чтобы было это. Yeah. главное сохранить влияние, расширить влияние и получить все, что хочет Китай. So, и влада в России будет все-таки под патронатом Китая больше, да? Сейчас спросим. Влада весны. Когда весны будет. Ну, та же из дьяволов. Та же из дьяволов. Ну, в принципе, да, здесь карты говорят, да. То есть он получит по-любому свое. Он получ... Китай получит свое... Давайте, ну... по, по факту он уже считает, да, определенные территории свои... А США, что тратила Россия уже все, не, не будет больше вплывать на Россию, шку матушку их. США будут... США будут... Ну, чем-то они будут пользоваться по-любому, какими-то. Оно, видимо, и было. Мы же смотрели, что, допустим, бизнес скрытый у Байдена, у семьи Байдена, да, или же там да. семьи определенных богатых семей, или же, как сказать... Корпорації США оно і было і до війни, і во время війни остается То есть они будуть этим пользоваться А от мені цікаво, от все таки, ми ж бачимо, що за рахунок України України українськими руками руками українських, українських військових США бореться з Росією да із Китаєм. Ми розуміємо це. А от в результаті ну, да. США буде управляти Росією. Потому что в Китае тут схватка может быть не на, не на, не на жарт. Не, вот по, в прямом смысле нет. Все тоже. Это будет какой-то... Ну видите, какие карты. Это какой-то нелегальный бизнес, теневой бизнес. Я не знаю, что это. Может быть все что угодно. Теневой бизнес, мощный теневой бизнес, он будет mm -hmm. оставаться. Связь все равно какая-то будет. Но это, ну не так как с Китая, как Китай. Китай жестко наложил лапы на на Россию. Пожестче, да? Ну да. Давайте так. Как вплынуть приезда Зимпинья в в Москву на войну с, украины Украиной, с Россией с Украиной. в Москву. Ой, нет. Нет. Yes. Ну, пора заканчивать. Uh -huh. Uh -huh. Пора заканчивать, но это как-то свой, там свой план какой-то навязывает, но все равно пора заканчивать. добра uh -huh. Добро. Ты при Сидимпине, он, как ну, вам сказать, изменит владу в Москве? Вот это, и он там наведет порядок, или это просто так, по верхах, переїде? Ну там шухер какой-то, по картам там шухер, там у них вот, видимо, там, ну... Прям шухи. Кіпіш. Цікаво. Куп, кіпіш, Я так, чи Ченить приїзд Диньпиня змінить владу в москві Зинки насменит власть. Путинскую власть Змінить. Да. Що, да? Ну да, идет к этому все. Тут опять же, смотрите, тут идет некая борьба, противостояние. Вот между башен Кремля, какая-то башня Кремля. Это все-таки э, по ходу король мечей у меня выпадает, который за агрессию, да. ну как под патрушев, да, но ну, тяжело. Я же говорю, на картах не написано. Который за продолжение войны, за то, чтобы сесть, получить власть там любым путем. Все э, э, будет мутить воду. Но все идет к этому. Дивіться: те, що приїхав в Москву, це означає, що обстрілу Москви не буде на 9 травня. І перед ним. Так. Справимо Москва. Почему у меня падает под вопросом чья-то вот одни и те же карты у меня падают под вопросом карта выбора и чья-то похода похоже на диверсию какую-то потому что тут сме... может быть смерть мирного населения или же подростков или детей но сейчас это как-то по выбору ну идет по может это быть в России Ну в Росії, да, это все, что связано з парадобесием. То есть тут по больше по большому счёту, что они хотят какую-то провокацию устроить сами. Обвинить Ну, а з іншого боку, пані Лена, те що приїхав всі, це ж, знаєте, всі так бояться, ну, зрозуміло, що не може ніхто налякати всі, щоб всі постраждав, всі не дай бог умер. Виявляйте, що буде. Это, это, провокация. Именно провокация со стороны, мне кажется, права... ну, Россия. и этих Хорошо, давайте так. В результате. Завтра парад. Як пройде парад як пройде? успішно, успішно, как пройдет парад на России? Вот как он пройдет? Успешно, неуспешно, с, с без обстрелов, с форс-мажорами, без форс-мажоров? Как пройдет парад на Ну, чтобы вот прямо на парад прилетело, я не вижу. Ну, как пройдет? Они говорят, видите, сила э, притянутая за уши. Ну, вот это, видимо, техника, которая будет ехать, она закамуфлирована под видом силы. Ну, что-то ряженое, да? Ну, я ну, не реально. знаю. Говорят, что они там пригоняли технику из Казахстана, Может, чтобы можно? протащить ее или же что-то такое. Оно не, вроде как сила, на самом деле это блеф. Ну, смотрите, что-то они готовят, что, какую-то провокацию они готовят. Москва, Московская область, либо территория России, тяжело сказать. Но они что, именно сам Кремль готовит. Ну, как парад, как это сказать, парад, Німачності, зверності подвідом відомості. Зараз подивимося, все-таки якось є у багатьох відчуття. По-перше, ми зараз дійдемо до тіми, що нам буде за це, тому що якось всім не, не, не спокійно, ряд університетів київських переходять ті, що в центрі, переходять на дистанційне навчання. Е, ну, зараз подивимося: чи буде руйнація, влучання в кримський міст в найближчий час? Давно мы про него не говорили. У меня пара... Вот то, что, смотрите, я э, отвечала так. Вот то, что дроны летели, да? да ну, ну коллапс им создали. Они не ожидали да. такого. Такого да. не было никогда, чтобы по 10 часов сидели Треть в самолете. Да? Да. Чтобы все у них пошло... Это же вторая армия в мире. Да? Завоеватели. Все пошло на перекосяк, такого никогда не было, они такого не да. ожидали. В смысле? Про Кремский сказать. мост мы говорили, что. А и что карты показывают, что это вот это вот удар Украины, да, вот то, что дроны там ракеты летели, ракеты. Это ну как это что-то другой сюрприз должен быть. То есть какой-то подарок должен быть, но он другого вида. Что-то еще ждет. Хэш, да, хочу Я сегодня. Крымский это Кремский мост. мост. Снесут к черту. ну полностью снесут... Крымский мост. Снесут Крымский мост. снесут ну, да, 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 не да, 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 не да, да, что-то идет. да, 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 Что-то идет. Так, тут тоже. Понимаете, в чем дело? Здесь может быть какая-то хитрая... Вот у меня последнее время по Крымскому мосту, посмотрим, как оно проиграется. Показано какие-то хитрые действия, как будто... Ну, что-то с ним произойдет, но кто причастен к этому? Ну, что-то типа такого. Потому что здесь есть заинтересованные и влиятельные лица, которым бы хотелось, чтобы этот мост стоял. Чи будут большие масштабные руйнования с 8, 9, 10, 11 травня на России? Масштабные руйнования будут. Причины не э, прилетами, ракетами, дронами. Штабные... 8, 9, 10. Mm -hmm. На территории России. Здесь опять какая-то провокация идет. Вот провокация какая-то будет со смертями. Может быть во всяком случае. У них, да? Да, у них. Ну во всяком случае, если смотрите, если в последнюю минуту они не передумают. Угу. Ну что-то они по-любому они что-то готовят. И вот у меня сегодня был расклад, мне тяжело его. Видите, вот это отключение мобильной связи, то, что они не могут снимать деньги, такого. Ну да, они объясняют это защиты, там, что там, дроны, там, чтобы не было протестов, да, чтобы прочее. Но здесь еще есть какая-то фишка, и здесь тоже тут фигурируют финансы. Вот э, они какую-то аферу прокручивают именно кремлевская власть с финансами, чтобы ограничить снятие денег, либо же это э, в связи с какой-то создавшейся ситуацией, это может привести вообще. То есть они висят на волоске от финансового краха. И тут какая-то афера идет, тяжело мне понять. понять. есть они под этот шумок может что-то такое замутить, да? Ну даже оно уже сейчас идет. У них сейчас, смотрите, даже когда было, их ограничивали Москва, область там и определенные так. регионы, что даже когда они тренировка а, парада да, была, -то... тоже было ограничение снятия финансов. Но при этом они что-то планировали, понимаете? Они не ожидали такого налета э, дронов и действия украинских вооруженных сил по их территории. Это для них был удар. Они думали, что все-таки э, я так понимаю, США не даст нам этого делать. Тут речь идет не о параде, а вообще даже накануне. И для них это, знаете, выбило почву из-под ног. Вот эта именно ситуация как-то поменяла их план. Угу. Ну, интересно, вот Тобто, може бути частково дрони дружні і частково їхні провокації російські. Да. Угу. Mm -hmm. Хорошо. Тоб... Ну, тут, смотрите, ми вже беремо, це може бути і 10-го. Да. Пані Лена, ну, дивіться, давайте, яка буде відповідь росіян? Ну, це не важливо, що будуть діяти росіяни з 9, 8, 9, 10, 11 у відношенню до... до... Ну, після параду бісі, давайте, щоб сказати, після параду бісі Росія Кремля по території України. Дать, попытка где-то прорваться да у них вот именно не вот все время показывает неожиданно неожиданно где-то э, пойти ну как бы тут прогнозируемое все это ну ка ну, тут опасность обстрела. Планы у них есть. Опасность обстрела выйдет. Работа ПВО. Да. Вот небезпека есть, да? Угу. Причем серьезная опасность. да, серьезная да ну, опасность. Тебе... Ну зима, вона була і перед этим серйозною опасность. Я сьогодні вранці там з однією людиною зустрічався і каже: Діма, я не знаю. Якщо наші будуть бити по Москві, то яка буде відповідь страшніша? Я, а я йому кажу, ну б'ють і так постійно. Каже, постійно ж б'ють. Дивися щодня б'ють, як не Київ, то Хмельницький, як не Хмельницький, Запоріжжя, як не Запоріжжя, то Дніпро, то Харків. Я не знаю. От реально люди вже... давайте подивимося по картах. Що реально люди вже вважають, що краще не чіпати їх, аби вони тільки нас не не, не били нам у відповідь. Чи люди вже готові? Они б все одно були. Вони, вони все одно били б, би, і вони б. Це нічого не міняє. Мене... так А то розберемо цей арештник. Целі по Києву вибрані, вони кажуть. да Целі мене вже визначили, а будуть запускати Я не знаю. сьогодні Дійсно після зараз давайте, після параду я смотрела да. до. После Парада Бесия будут запускать орешник? Будут запускать. Именно свой орешник. Именно орешник. Да. Ну что это? Ну, я не вижу здесь именно орешника. Ну хорошо. Дроны, ну, ракеты, да. Но вот именно карты, которые бы отвечали за орешник, я не вижу их. А хорошо, какая страшная баллистика. Ну, знаете, типа, как я тебе говорю, не надо этого речника, 5 ракет в одно место и все. Мы же с Украиной сбить их не можем. Мы это разумеем все. И никто баллистика. не может, наверное. Баллистика, да. Баллистика, да. да. Какие такие серьезные. Ну да, нехорошие, это крупные города. Тут не то какие. Угу. Да, смотрите, последствия. Но они э, все равно тех, каких последствий они ожидают, здесь, видите, здесь идет карта пассива. То есть таких последствий, как они хотят, не а будет. А карта пассива это помирность, да? Стерка а. мечей. Ну, я разумею, так... я разумею, что, но люди боятся, люди хотят припинення войну, они думают, что если мы не будем их обстрілювати, то война припиниться, Я думаю, что нет. Нет, я сегодня делала расклад и не первый раз говорю о том, что когда будет процесс, вот уже все, да? переговорный процесс при участии третьих сторон, третьих стран. То есть все, да, уже как бы идем к этому, что мы заверш... да. война завершается. Они не успокоятся. Все равно они не успокоятся, это какие-то хитрые, подлые, ещё более подлые действия, какие-то хитрые жёсткие теракты. То есть ещё что? То есть они всё равно не успокоятся, понимаете? Они не успокоятся. Ось у Мері Бэ пише: "Краще краще краще давати їм попиці, щоб рукани піднімалися робити нам шкоду". Ну, ми розуміємо, що ребасеньки, же наша сила. Я давайте так, Україна теж буде обстрілювати до останнього дня їх. Чи взагалі збіжеться обстріли Росії чи ні? после 9 мая обстрелов Украины, да? да? Или Не, России. Мы не сказали про Россию, потому что... Россия. Россия. Увеличится обстрелы России после 9 мая? Тут, понимаете, у наших не только обстрелы. У нас еще очень планы такие интересные есть по поводу. Так э, вы, и достаточно вы... мощные. Представляете, убивают Путина после Красной площади на 9 травня. Ну, это же фигура. Быть. Это же фигура Путина. Ну и все, значит, вы Он же там они... защищенный, он же там э, с, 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 с цепочкой собственными инициалами, с какой-то иконой, с посвященным бронежилет, бронежилетом, в посвященном бронежилете. То от на голову казу забили, памперсы посидити. Це просто, йому треба таке по-любому. Хорошо. Ну, дивіться, я пані, от я не знаю, ви, може, більше читаєте російських паблік, або вам пишуть глядачі. Вони взагалі росіяни, оці, там, де обстріли, вони лякаються, вони переживають, Вони, для них вони розуміють, що йде війна. Ну, там, де стріляють, вони да, розуміють. І звісно, там не діляться. одні говорять, що треба швидше бити по. Украине, почему Мы же ядерная держава, где же наше ядерное оружие? Mm. Mm. А другие за то, чтобы... То есть там мнение... А некоторые очень сильно, действительно. Вы посмотрите, как наши... Вот перед Да, у, вас гуля... у вас звук поганий змінився, поганий... Начал вас глушать. А ну-ка Раз, два, три, раз, два, три. Начал вас глушать. Интересно. Вы просто такие эхо таким вот ходите. Хорошо, пытаюсь. точно так же, было, пропадал звук. Да. Интересно. Ну, может, действительно. А вот люди пишут, что может такая будет, что после парада начинается обстрел России баллистикой? После парада будут обстрелы. После парада. Есть карта смотрите выбора, либо, либо же действительно жесткие обстрелы, но ну, действительно что-то будет лететь, и очень жестко, в э, какой-то промежуток времени. Либо же произойдут события, которые, ну как бы, ну как бы к завершению все. Спасибо, опять же. Интересно. Ну Вы, то есть у нас меня... есть чем, есть у нас чем обстреливать, есть. Ну просто давайте, Си Цзиньпинь, и есть, он, сейчас служит щитом, пока он в Москве, мы не можем стрелять, да? Ну да, по большому счету, да. И по сути щит для них сейчас. ну для него, и для них не только щит, они же других хотели прийти, но самый главный щит, конечно, Си. Да. Но при этом, еще раз, Дима, я уже 105 раз говорю, сама китайская разведка писала, и предупреждала китайцев, которые находятся на территории Москвы, и Московской области, негайно покинуть Москву, либо же оставаться в домах и не выходить на какие-то массовые мероприятия. Это китайская разведка предупреждала. А вот пишут, что вы были в Мирославе, и только начали сказать за парад, так же звук пропадает. Это... Да, да, пропадает. да, это Мирослав начал говорить за парад 9 мая. То же самое, Дима, сразу начала пропадать. Вот эти вот штуки пошли в связи. Боже, які падли ці ФСБшники. Так, хорошо, любесники, поставте лайк. Якщо YouTube і ці ФСБшники почнуть блокувати ефір, поставте всі лайки, пишіть коментарі, підписку, щоб Ютуб побачив цей ефір, бо він же цікавий і класний. Окей.